В этом лесу я собираю травки для лечения. Лес – это наш спаситель, природа – наша спасительница. Значит, приболела я, решила себе заварить чай из травок, чтобы снять кашель. Значит, записывайте рецепт. Багульник, чайная ложка, 9 сил называют. Чайная ложка, мать и мачеха, подорожник, мята, лист, цветы липа, тоже чайная ложка, цветущая земляника, надо ее собирать по весне. Все это в 1,5 литра. Закладывайте травку, кипятите 10 минут. Потом заливаете в термос. Пусть отстаивается часа 3 и пьете по полстакана 3 раза в день. Все сайты облазила, ни одного такого рецепта, а он полезный.